что меня скоро выписывают. Ну да. Я как-то хотел отблагодарить вас за лечение. Ну что ж, я не могу вам этого запретить. Благодарите. Я не знаю, как это. Ну, может, вы намекнете, Иван Атальевич, что вы больше всего любите? Нурлан Тулсанбекович. Все очень просто. У меня очень сложная нервная работа.